Главный герой рок-оперы молодой музыкант по имени Пинк. Находясь в зените славы популярности, одновременно он ощущает себя очень подавленным и одиноким. Причина его состояния это потеря отца в первой, э, во Второй мировой войне. Это чрезмерная опека матери, которая так переживала за его жизнь за его будущее. Это жестокое обращение некоторых учителей в школе, а потом уже безумство юности и молодости. Это эксперименты с алкоголем и наркотиками. Это измена жене и измена жены. Все то, что происходит в обычной жизни. Однажды, находясь в наркотическом угаре, Пинг теряет смысл жизни. И пытается покончить самоубийством. В последний момент его спас импрессарио и врачи. И вот после неудачной попытки самоубийства в своем воспаленном сознании Пинг превращается в тирана, который в своих бедах и неудачах обвиняет все человечество и способен уничтожить его на вопросы, простит ли Пинг сам себя, будет ли он прощен социумом, ответит рукопера стена.